Болтушка. Известная всем болтушка. Лягушка. Лягушка. Говорит петушок. Я хочу снести стишок. Я хотел снести стишок. Написать кукурику и снести траву. А написать кукурику и ему еще страху. Кукурику куда-то подевался. Ну, кукурику куда-то подевался. Не знаешь, куда она подевалась? Не знаешь, куда она подевалась. Лягушка головой покачала. Ну, помнишь, что ты кукурику не встречала? Нет, кукурику я не встречала. Ты возьми себе лучше клопа. Ты возьми себе лучше клопа. Для стихов неплохие слова. Для стихов неплохие слова. Говорит петушок. Нет, спасибо. Мне кукурику бы найти. Грустный петушок срезал пассажок, на закат взглянул, домой повернул. Дома ужин ждет, дома детки, плюс на крылечке наседка. Наседка. Кричишь, муженек. Кричит. Утащили его цыплята. Непослушные наши ребята. Целый день они с ним провозились. Говорят, кукареку учились. Говорят, кукареку. Брить хранит его аккуратно. А теперь получи обратно. И тут петушок сочинил стишок. Написал. Кукареку. И еще. Кукареку. И третью строку. Кукареку. Замечательно, можно похлопать. Сейчас
форме. Сказка сказывается так на себя. А теперь на дворе 20-й, 21-й. Говоришь, я создам космического сына. Я создам космического сына. Славный малый мальчик, звездоход. Человечество.